Приветствую всех подписчиков и гостей моего канала. Меня зовут Егор, мой друг Валерыч. Сегодня мы вдвоем выбрались в нашу любимую и вашу любимую избушку. Сегодня мы хотим запустить баню, точнее установить трубу и затопить печку. Мы добрались спокойно, благополучно. Тот путь, который мы прокладывали в предыдущий раз, он замерз. И на снегоходе было уже ехать намного лучше. Снегоход уже был управляем. Везли мы сегодня примерно 300 килограмм. Это был кирпич, это была вода, это был мешок клея, который мы будем дальше разводить. Вот, примерно 300 килограмм вышло. Сейчас мы будем располагаться, будем топить печку и поедем на наш родник. Наберем воды. Вода нам нужна будет для раствора. Ну, избушка, привет. Все нормально с тобой. Сейчас топить тебя будем. На разморозку надо отправить. Привезли кирпич, примерно 56 штук. Будем мы обкладывать печку и будем выходить кирпичом через потолок. Бочку, ведра взяли, в печку подкинули, пока светло. Едем на родник, набираем воду и возвращаемся обратно. В том году делали родник, вот обложили мешками с песком. У нас уровень проходил через трубу, и у нас там есть купель. Все было нормально, но потом поток воды, получается, вымыл себе новый путь. Вот, и сейчас вся вода родниковая уходит, получается, по тому берегу и дальше.
Вот у нас, получается, его промыло. Фляга. Ну вот 4 ведра. Объем где-то упал, наверное, на сантиметров 6. Вот она, вода обходит и минует. Когда все работало, у нас уровень стоял прямо под трубу. Вот, естественно, листва нападала. Потом, когда мы конкретно возьмемся за это место, все нормально сделаем, чтобы функционировало. К роднику мы сделаем подход, то есть будут какие-то ступенечки. И сделаем сюда крышку, чтобы вот эта листва вся не падала. Вот. Расчистим подъезд, конечно же, чтобы можно было на технике любой подъехать, привезти фляги, наполнить их, спокойно донести все ведра. Вот. В общем, я надеюсь, нынче мы сделаем. Помялась, видишь? Бочка. Оба звук интересно. Вот нашли центр трубы печки. От него будет отверстие 40 на 40. Сейчас я отпилю вот эти начальники. И здесь мне надо будет поставить 2 доски усилительных, чтобы потолок не обвалился. Можешь там по тенту? Да-да-да, чтобы отошло. Почти готово. Ну все, отверстие готово. Сейчас будем ставить трубу и выкладывать кирпичом.
Сейчас будет самое интересное. Пила еще сломалась. Если у вас нет циркуля. Простое приспособление. 2 самореза, радиус и вот по трубу. Сколько получилось? 14,3. Нормально? Да? Полсантиметра палец. Вот, загнем. Да. Чуть-чуть назад сдай. Перестань. Все, можно затапливать. Что, вроде ровно стоит, да? Это вообще идеально. Здесь идеально, прям вообще четко центра нашли. Уезжав сюда, в лесную избу, договорились с Ромиком, что я его заберу в определенное время. Съездил за ним. Сейчас он помогает Валерику строить баньку. Валерик сейчас там обкладывает трубу. Вот. А я сейчас буду готовить кушать. Будем запекать курочку с картошкой в русской печи. С освещением у нас тут капитальная беда. Все мы так и не знаем, что можно лучше сюда сделать. Вроде бы светодиодная лента очень ярко светит, но аккумулятор, когда немного подсядет, становится тускло. Не хватает света в избушке. Не знаю, вот что поделать. Купили мы термостойкий клей для печей, саун, каминов. Будем пробовать. С глиной маленько у нас сейчас не сезон.
О! Маленько надо все вскрыть. Взяли мы. Що ви тряпчете не два? Ага. Точно там вона була. Где-то там. Что нам сегодня понадобится? Это кетчуп. У нас осталось совсем немного. Можно использовать майонез. Картофель. Паприка с дымком. Хмели сунели. Черный перец. Цыпленок. Немного морковки. Соль. Подсолнечное масло. И чеснок будем добавлять еще. Первым делом добавим немного подсолнечного масла. Добавим соли. Хорошенько присолим. Добавляем хмели сунели. Тоже специи можно разные использовать по вкусу. И добавим черный молотый перец. Совсем немножко. Теперь все перемешиваем. Картофель со специями перекладываем в чугунную сковородку. Далее будем заниматься курицей. Давим чеснок. Мелко нарезаем его. Немного перца и немного паприки. Совсем чуть-чуть. В конце добавляем немного моркови. Морковь по желанию. Все, отправляем курицу в печь. Прям идеально зашло. Угли в печи прогорели. Отправляемся примерно на 1,5 часа. Потом, если что, будем поглядывать. Если будет мало, еще отправим на какое-то время. Все, ждем, пока приготовится курочка.
кирпич выбирать. А? Следующий креплять надо. Еще два. Мало-то. Смотри, сколько, да? Навара. Все нормально. Курицу мы переворачивали, когда смотрели на ее готовность. Вот. Перевернули. Получается, сейчас все нормально. С обеих сторон все прожарилось. Курочка какая. Балдеж. Обалденно. В следующий раз еще лучше сделаю. Обещал вам рассказать про пилу. Вчера мы ей работали в бане. И у нас сработала вот эта ручка стопа двигателя. Вот. И потом я заметил, что вот эта крышка, она сломалась. Вот. Прям по корпусу сломала. На 2 болтах только держится. Приеду в город, напишу менеджерам, спрошу, смогут ли они прислать такую запчасть. Вот, но на самом деле что-то как-то даже и неожиданно это все. Ладно, посмотрим, что ответят. В следующий раз вам скажу.
Так, вчера вот у нас получилось вот такое. Вышли мы потолок. Вот. Еще не до конца схватился. Трубу установили. Уже вчера топили печку. Вот она так выходит. Ну скоро, друзья, мы уже затопим ее капитально. Вот, еще вот стенки будем так обкладывать. Нужно еще будет довести кирпич. 3 ряда, еще на 3-4 ряда надо будет. Где-то 12 штук, что ли, кирпичей еще привезти. Вот, ну все, можно сказать. В следующий раз уже будем заниматься отделкой внутренней. На чердаке вот так. Еще потом нужно будет осыпать глиной. Там мешки в бане стояли. Их нужно будет разморозить и также все распределить по потолку. Закрепили жестянку, пока она будет так. Потом, когда здесь будет шифер или профнастил, уже ее подправим, сделаем покрасивее. Пока так. Нормально. Грибок обязательно нужно будет сделать, чтобы искры здесь особо не летали. Скоро запустим. Дверь наставить. Дверь, да? Дверь по палате. Все можно за одни выходные делать. Можно, надо только все подготовить. Так лес возят, что вот где мы ходили, тогда показывали. Слышно, работает трактор. Там далеко, где мы ходили, тогда вам показывали выруб. И, наверное, это будут валить уже поближе к нам. Вот так вот. Возят лес вовсю. Ну что, друзья, будем с вами прощаться. Надеюсь, вы нас поддержите лайком этого видео, подписочкой, если кто не подписан, и каким-нибудь пожеланием, комментарием. Не забывайте ставить колокольчик на это видео, чтобы видеть, когда выходят наши ролики. Не забывайте про Инстаграм, там мы выкладываем все фотографии из походов. Всем до свидания, до новых встреч, будьте здоровы. Всем пока. Все, что хотели, мы сделали. Все выполнили. Всем пока.